Здравствуйте, я хочу поделиться результатами применения прибора биорезонансной терапии Smart Life в лечении грудничков. В частности, несколько дней назад у нас была ситуация, когда мы часто гуляем на улице, сейчас зима, поэтому минусовая температура, и ребенок, наш грудничок, где-то простыл. Вот. И дома он как бы так, начинал немножко покашливать. Вот. Соответственно, на приборе Smart Life я взял, поставил две программы: активация защитных функций и программа ORVI. И если в один вечер мы эти программы поставили, несколько раз их прокрутили, на следующий же день уже как бы ребенок полностью себя чувствовал отлично, никаких покашливаний от него уже не было, что показывает эффективное применение прибора Smart Life в лечении грудничков.